Я хочу коротко поддержаться к тому, что мы говорили и сказать человечество. После этого расскажут ребятам готовы ответить вопрос. Первое, чемпионатство будет с 15 числа. Второе. Мы будем усиливать. общественных лидеров, поддержку по дополнительной охране, обеспечению безопасности, а также снижению температуры движения общества по вопросам проведения футбольных матчей. У нас состоялась встреча с Суперсами, мы нашли на этой встрече в Кремлане, мы определили список вопросов на будущее. Я... это неформальная встреча была, как присутствовали в принципе, представители всех городов. Ну, я еще раз повторю, что впервые за многие годы то, что мы видим люди, которые ну, готовы нас слушать и готовы прислушиваться к нашему мнению. Есть, ну, будем, будем как бы, работать вместе на благо там, всего нашего спорта в Украине, на благо нашей страны. Со всех клубов, в принципе, по Украине, не знаю, кто был где-то против, смотрели во время революции, скажем так, в одном направлении, были по одну сторону баррикад и рядом парни стояли там на баррикадах и в других ситуациях даже таких скажем вражеских движений то есть все эти события показали что есть как бы ну, ситуации которые на порядок выше стоят там какой-то клубной вражды мы все украинцы в этой ситуации мы все были как бы солидарны поэтому как, как, как мы будем жить дальше, я сейчас не могу сказать, но однозначно у многих людей они уже не понимают, как можно там, кричать какие-то оскорбления в адрес там, вчерашних врагов и оппонентов и вот подобные вещи. Не, не, не шел разговоры в работе, вместе с милицией и так далее. Мы наметили определенные цели, которые перед нами стоят. И сейчас мы будем продумывать механизмы, искать пути, как к этим целям прийти. Это в первую очередь безопасность, ну, из таких вот краткосрочных. На выходных начинает возобновляется чемпионат. Первое – безопасность, то есть на этих мероприятиях да, наших футбольных. По поводу милиции, тут э, будет, посмотрим, как будет какое-то определенное взаимодействие. Сейчас наши, как бы, скажем так, цели, наверное, совпадают, да. Если милиция должна следить за безопасностью, и мы тоже в этом заинтересованы, мы считаем, то будет какое-то взаимодействие, будет видно в каком виде, потому что, опять же, мы знаем в идеале, и мы так считаем, что стадионы, футбольные мероприятия, милиция должна где-то быть в стороне, где ее вообще не видно, должны совсем справляться с стюардами. Поэтому